Кашель может быть вызван различными причинами, и народная медицина предлагает множество эффективных средств для его лечения. Рассмотрим несколько из них. Печеные или вареные груши могут облегчить сильный кашель. Также помогает отвар из сухих плодов инжира в молоке. Принимайте по полстакана смеси 2-4 раза в день. Сок клюквы или отвар ягод калины с медом – отличное средство, которые нужно принимать в теплом виде. Полезен и яблочный чай, приготовленный из теплого отвара или настоя яблок. Тертый хрен, добавленный в пищу или принятый с хлебом или медом, также помогает справиться с кашлем. Кипяченый сок репы с медом или сахаром – еще одно популярное средство. Смесь из лука и чеснока, сваренная в молоке с добавлением меда, эффективно помогает при сильном кашле. Принимайте по столовой ложке каждый час в течение дня. Сок редьки или моркови, смешанный с молоком или медовым напитком, также полезен. Простой рецепт – нарезать редьку тонкими ломтиками, посыпать сахаром и через 12 часов принимать появившийся сок по ложке каждый час. Отличный результат дает и водный настой семян аниса, а также грудные сборы, которые содержат мать и мачеху, корни солодки, алтея, шалфея и другие травы. Эти простые средства могут помочь облегчить кашель и улучшить общее состояние, но помните, что при затяжном кашле или серьезных симптомах лучше обратиться к врачу.